И нет, я не сдаю картон. Сегодня я буду делать... Вообще, сказать честно, это должно быть камин и каркас для дивана. Но сначала я придумала каркас для дивана, а потом уже камин. Настоящий. Ну, из картона. Да, это квадратная, скорее всего. А, это вот такая. О, вот это, кстати, подойдет для камина хорошо. Это большая, как раз подойдет. Так, я, кажется, нашла коробку для каркаса камина, но это пока что не точно. Так, это средняя. Это пригодится просто для картона. Я посмотрела картинки в интернете и решила сделать из этой огромной коробки узенькую. Потому что большая, ну, ни к чему. Сейчас буду проклеивать вот это все. Сзади смотрится вот так. Я, скорее всего, еще больше уберу туда, чтобы сократить место и сделать потом еще лучше. Ну, что сказать, камин готов в картонном виде. И теперь его осталось только раскрасить. Вот. Это очень миленько. Я сделала его намного тоньше. Так что супер. Вот так сейчас выглядит эта печка, которая скоро превратится вот в такую печку. И бочка. Это Буська, это такая вот труба. Дальше вот такой вот яркий камин получился. Но я думаю, что это еще не все. Я прокрасила все так, среднее. Вот здесь получился запах, здесь получился запах, и вот здесь 2 черточки. Но я думаю, выглядит это очень мило, так как это можно взять за контейнер для угольков. И, в принципе, я, скорее всего, буду дальше делать квадратики. Но сначала посмотрю, как это будет смотреться в фотошопе именно с вот моей печкой. А если быть точно, с моим камином. Потому что выглядит он бомба. Короче, я сейчас поняла то, что моему камину не хватает абсолютно полена, дров, наполнения, чтобы поставить свечки, которые у меня есть специально для таких вот вещей. Вот такие свечки, но они, конечно, не с эффектом, которые подороже. Я их покупала за 80 рублей в... Да, или в пятерочке. Короче, вот такие интересные свечки. И они очень красиво горят в камине. Так что мы их будем использовать. Может быть, я закажу с Валбериса большие свечки, но пока что будем наслаждаться теми, что есть. У меня еще осталось большое количество коробок. Ту коробку я, конечно же, выкину. Здесь я работала, между прочим. Поэтому берем и будем делать из одной коробки полено. Обычно люди на выходных занимаются, знаете, чем? Сидят там, играют, ходят, гуляют. Настя тем временем режет картонки на вот такие вот поленки. У меня получилось 2 вот таких пока что. Я делаю разные, совершенно буду запихивать в камин. И вот такие вот. Скорее всего, большинство будет вот таких вот. Я их поставлю ровненько и на них свечечки. Так что погнали. Короче, я скручиваю маленькие, тоненькие такие листочки. Первый раз придумала, честно говоря, такую штучку. Но я думаю, будет замечательно. Вот. И вот так они будут смотреться, ну, как полено, может быть. Так что вот такие поленки. Может быть, это смотрится, конечно, некрасиво, но... Так-то это выглядит натурально. Я доделала еще 3 поленца, и пока что у меня в комнате такая творческая обстановка. Я туда закидываю вот так все. Издалека это очень красиво смотрится. Сейчас буду делать большие полена, и думаю, скоро уже хватит, потому что скоро заборчик мой не влезет. В заборчик мой не влезет ничего. Конечно же, задняя стенка еще красится из-за того, что она не успела высохнуть. Но я просто закидываю, потому что, соответственно, оттуда уже картон я не буду вытаскивать. Если даже эта печка мне не пригодится, я подарю кому-нибудь ее прямо вот так. Короче, до меня дошла идея сделать диван для кукол. Картонный вид готов. Но я жду с Валбериса обшивку для этого дивана. Так что ждите со мной вот такой каркас низ и каркас для вот сидушки непосредственно